Ваше сиятельство? Ну, поздравляю, герой, денег хочешь? Служить хочу. Послужишь мне, пока побудь солдатом. Так надежнее. Ты замышляла против меня. Если бы вы проявляли меньше интерес к фрейлину, но больше внимания уделяли жене, вы бы знали, что вины на мне нет. Вина ваша пока еще не доказана. Как баба, хоть и толковая, а правит России, тут полк развяжется. Там, где родилась я, говорили, что беременная волчица – самый опасный зверь. Это мой подарок моему другу Фридриху. И отказа я не потерплю. Ваше Величество, вы сейчас отдаете все, что Россия завоевала в 7-летней войне. Мы победители, будет бунт. Вот и сейчас я практически одна. Не даю дышать, я как мышь, которую накрыли стеклянным колпаком. Может быть, наступит тот день, который подарит мне повод написать оду в вашу честь. Я буду рад этому.